Привіт, рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог України, і я впевнена, що не тільки України Влад Рос вітаю. Владе! Да, дорогі друзі, як я і предсказував, що все в з'єднанні Білої і Юпітера прямо к 21 першому апреля. У все, все збилось ми отримали гроші, І тепер мой прогноз, дорогі друзі. Ми побідімо в этой війні, Враг рак буде А, е, Дуже хочеться вірити і дійсно всі ваші прогнози вірні. Але доля Харкова. Е, кажуть, що Харків не вистоїть, кажуть, що ворог наступатиме і окупує це прекрасне місто. Дорогі друзі, всіх хочу вас успокоїти. Я вже такий найдчальний оптиміст міста, да, і многіх своїх клієнтів, меня Есть по всему миру, у меня и в Америке, в Израиле, в Европе, в Австралии, в Новой Зеландии даже вообще, да, на, на Южной Африке. И есть даже в Уругвае, Аргентине. Я всем вам говорю, дорогие друзья, покупайте квартиры в Харькове. По такой низкой цене вы никогда не купите, значит, в, хотел сказать, в первой столице Украины. <laughs> Она же, Харьков ⁇ это еще и знак Водолея, это знак Умов всегда в Харькове самые продвинутые люди будут жить и рождаться. Всегда они будут связаны с электрониками, искусственным интеллектом, создавать оборудование. Это самый технологический город будущего, да, дорогие друзья. А поэтому Харьков, на Харьков никакие россияне не пойдут. Значит, чмобики не пойдут, мясо на Харьков не пойдет. Их задача уничтожать Харьков издалека. Но нам сейчас поставили ПВО, дорогие друзья. Нам поставила Германия специально для Харькова, дорогие друзья, а мы 7 часов объясняем, да, Петриот, он будет стоять прямо возле Харькова. Там же еще возле Харькова будет Нассанс, еще немцы дали Айриски. Короче, блин, скоро вообще ничего не сможет вообще проникать в Харьков, поэтому у вас остается последний месяц купить по сладким ценам квартиру в Харькове. Это моя фишка этого года, ну, этого времени, да, Харькова тот самый славный город, который останется в Луна Украине, и там не будет никакой серой зоны, хотя, значит, как мы понимаем, те, кто находится в Москве, московитяне, они хотят, значит, из нее здесь сделать санитарную зону. И сделать такую зону они хотят еще и в Сумской области, Черников вот недавно пострадал из-за этого. Просто они хотят устроить нам Алеппо. Мариуполя для них оказывается мало. Владе, а чи варто купувати квартири в Одесі? Мене дуже часто, до речі, запитують, тому що багато людей хочуть придбати і там квартири. Що порекомендуєте цим людям? З тонким натіком задаю питання. Да, просто в Одессе цены на квартиры почему-то в течение войны идет то не очень падают, дорогие друзья. По некоторым данным, даже вторичка растет. Ну, первичка, понятно, что все там очень сложно, да, очень там. Ну, понятно, что не хватает строителей, ресурсов, чтобы все это закончить. И у меня у самого там задержка, я так, в новостроении в Аркадии вложился, да, ну, вот пока задержка, да. mm -hmm. вот, но я уверен, что у меня все будет хорошо, у меня будет квартира с видом на море, прекрасная, да, замечательная, и я в конечном итоге буду наслаждаться Одессой в том виде, в котором она есть, поэтому в Одессе нужно тоже покупать квартиры, единственное преимущество у харьковчан какое, у них просто низкие цены, а в Одессе высокие. Поэтому в Одессе тоже нужно покупать. Да, враг тоже хочет уничтожить и Одессу. А он сейчас тоже пытается, значит, всякими морскими ракетами на нас, особенно очень опасно Х-69. Но после того, как мы их подбили, стратегический самолет совершенно недавно, Одессе теперь меньшая опасность, но она остается. Но именно под Одессу тоже выдвигается ПВО, и уже говорят, что это... ПВО придет из самой Франции. А, ну и уже, дорогие друзья, одесситы, Макрон все-таки исполняет свое обещание. Инкогнито в Одессе, в Одесской области располагается одна тысяча французских войск. Прекрасно. А... Это такая же инкогнито, как а, нам еще в феврале, в марте были поставлены атакамсы. Да? Мы ударили значит, совсем недавно по аэропорту в Джанкуе уничтожили там их С-400, это видящие как-то глаза противообороны Российской Федерации. Поэтому это было совершенно для них неожиданно, да, дорогие друзья. Поэтому вот такая же ситуация сейчас находится в Одессе. По-моему, Макрон отвечает за свой базар. Влада, совсем нещодавно э, в, своих, в своем интервью Буданов озвучив м, такі неприємні, скажем так, факти, що е, середина травня для України може бути дуже жорсткою, і що ми все-таки маємо зібратися з силами і вистояти, що ворог ну таке робитиме останні потуги. Що скажете з цього приводу? Ну да, Марс ходить зараз буквально 29 апреля в знак Овен. Тому ніякого перемир'я я не бачу. В отличие от всех гадалок, астрологов, нумерологов, там, которые обещают нам при то перемирие. Ребята, только будет жесть, будет жесть все, будет война Марс входит в знак своей обители Вовен 29 апреля. Поэтому май, май будет очень горячий месяц, просто абсолютно. И пик его достигнет в полнолуние 23 мая. Да, вот, дорогие друзья, поэтому ничего такого хороших новостей в плане этого не могу сказать. Но Украина точно выстоит, и самое главное, нам не потерять часа в Яр. Это главная точка, которую мы можем потерять, к сожалению, в этом месяце. Да? А, ну и угледар. Я вот вижу эти две две точки, которые могут быть очень сложными, трудными, массивными. да, а Потому что из-за того, что мы недополучали оружие, вот, ну, вот так легко потеряли очеретину. Вот. Но вообще там, где Очеретина, там везде а, путинская армия у него и жена была очередная. Родился, дорогие друзья, кто не знает, он не в Петербурге, а в городе Очер. Поэтому пускай он наслаждается, наслаждается своими чертями в деревне Очеретина. Ну, взяли они это Очеретина. Ну і хрен з <різь> Владе, тепер хочеться трошки перейти до катаклізмів, адже світ страждає від катаклізмів. Можна навіть сказати, і ви, до речі, про це казали, що 2024 стане дійсно роком катастроф по всьому світу, так воно є. Але е хочеться запитати стосовно України. Чи... Чекають чекає Україну якісь кліматичні катастрофи, наприклад, наводнення. Або зараз дуже хвилює людей ці піщані сахарські бурі. Чи створено це штучно, чи це просто природній звичайний катаклізм? Що ви як астролог скажете? Ну та саме, саме гаряча яке тільки може бути ждать в цьому році в Україні. Та постоянно піщані бурі, які происходят з Африки, будут выходить на территории Украины. Значит, вот теперь впервые за многие годы, вот даже те же киевляне там думают, каким-то образом я оставил машину на улице, а потом она превратилась в пыль. Я такое очень много раз видел в Израиле, где-то там на Кипре, но уже вот эта пустыня Сахара добралась и до Украины, и вот, вот эта пустынная зона, вот эта постоянно южные ветра, они будут главенствующие в этом году. Поэтому мой прогноз июль и особенно август месяц 40-45 градусов. 45? да, может быть даже и 45. Могут быть очередные побитые рекорды в городе в Киеве, на севере если это та самая в нашей страны. На юге в меньшей степени, потому что там море будет охлаждать эту ситуацию. Поэтому, например, для Одессы Николаева, Херсона будет в меньшей степени это проявляться. А вот э, на севере, э, да, и северо-востоке, э, востоке, да, страны, там, где Донецкая, Луганская область будет все полыхать. И не случайно вот все такое яркое, солнечное э, вот может происходить. И действительно, Эль-Ниньо, сезон был Эль-Ниньо, это всегда самый теплый год за всю историю, когда вот это течение поворачивает вспять, и если для всего мира опасность существует наводнение, потому что Сатурн, планета большого несчастья, сейчас находится в середине знака рыб, это всегда считалось древности, если какая-то планета, особенно несчастье, достигает середины какого-то знака зодиака, то с ней, с этой стихией будут очень большие опасности. Рыба это знак воды, поэтому наводнения, сели, ураганы по всему миру, вот это может быть, сопровождаться, особенно осенью, кто живет из моих клиентов, а, значит, на восточном побережье в США, это будет ужаснейший ураган. Кстати, ссылочка под описанием этого видео, заходите на мой сайт latrus.com.ua и заказывайте натальные карты, годовые соляры, профессиональное предназначение вашим детям, иммиграция, куда вам лучше уехать, а может вам не стоит уезжать и оставаться на своем месте, там, где вы живете. Угу. Теперь до катаклизмов в России, после наводнения, Прорбатувати Сатурна в рибах, да, то есть наводнення йдуть спло... сплошняком, везде. То у них зимой, коли Сатурн що ну нічого не таяло, у них каналізація дуже водна ситуація сплошна. блин, там вообще проблема з ЖКХ. В России. Ну, ви знаєте, так да, да. у них в Сатурн 24 на 7, але зараз це і, і ці, цілий рік ви правий, дуже влучно сказали. Але ж зараз від цього е, можуть постраждати всі, адже наверх піднялися труни, е, залишки людей, ну будемо так називати, щоб не в ефірі, і це може стати отруїти людей, тому що влада на це, звичайно, уваги не звертає, адже е, там для влади всі люди м'ясо. Что скажете с этого привода? Чи дейсно постраждают люди России от отруяния? Да, абсолютно точно. Вот, э, нас, украинцев, вроде бы пронесло от новой Каховской, э, то, что взорвали ее, да, вот, данную. Э, будем смотреть, что будет в августе этого месяца. Ну, нас вроде бы пронесло. А вот у них будут вот, серьезные, очень большие масштабные эпидемии. Вплоть до того, что народ уже начинает, будет уже окончательно понимать, что их герой это совершенно не тот, к чему нужно стремиться. Что надо уже кончать этого двойника Путина, уже, ну, уже всех достал, уже окончательно, бесповоротно. Ну и, конечно же, май это тот самый месяц, когда может в Российской Федерации состояться очередные теракты ИГИЛ. Они скажут, дорогие друзья, нет, то была не Украина, это были мы и мы к вам опять пришли. Поэтому мой прогноз, вот в мае, перед самой инаугурацией Владимира Путина фейкового, да, вот, до, до, до должен в ближайшее время состояться теракт, особенно самое опасное время для них, когда Плутон станет значит, в стационарном положении. Он будет из директного переходить в ретроградное. Мы понимаем, что с планетой, связанной с ретроградностью, возможны теракты. И вот он с 27 Апреля по 7 мая, прям день инаугурации Путина, да, будет находиться в таком положении. Поэтому, возможно, прям череда терактов по всей Российской Федерации. Ну и вы понимаете, когда вот теракты происходят, а тут какой-то двойник Путина должны инаугурировать. Вот, дорогие друзья. Это мой прогноз, что сейчас... а до речі, Очень... на рахунок двійника Путіна і інавгурації ходять влади чутки, що ця інавгурація вже записана що це буде не прямий ефір, що це буде фейк. Що скажете? Уже, как бы, один из вариантов, что у них уже записали на всякий случай. Так, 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 так. И планируют, как бы, чтобы это самое, в прямом эфире все это сделать, но на всякий случай записали. Но это же ФСБ. У ФСБ всегда два-три случая должно быть, короче, там. Вы же, вы же понимаете, даже новогоднее обращение двойника Путина было записано пять или шесть раз с разным текстом. Серьезно? Вот они какой текст дать, и, и дали тот на Новый год текст, где он вышел в эфир, да, э, ну, который там нету, как, его можно поставить в любой год 21 века или 20 -го. там не о войне, там не об Украине, вообще ни о чем, вообще, <сélvice> просто. <сélvice> <сélvice> ну, я вообще начинаю подозревать, а может это записали того самого Путина, который еще, э, который, когда он еще был жив, нет, но ну, все-таки это был двойник Путина, его записали просто... Много, багато много дали, значить, дублі. Влад, ще таке питання. Ходять також чутки, зараз дуже багато взагалі чуток стосовно Росії. До речі, що підтверджує, ще раз наголошу ваші слова і ваші передбачення. Але е, ходять чутки, що в Кремлі вже відбувся переворот. Ну, там намічається переворот. В общем, всім надоїли фсб ЕФСБІ глава там. И некий Сергей Королев вообще, который возглавляет на самом деле ФСБ, хотя не является легитимным, там, вместо него почему-то до сих пор числится совершенно ну, другой человек, да, то есть, хотя мы все понимаем, что страной управляет Сергей Королев под королевской фамилией. Вот. Никакой Бортников уже никаким, значит, он уже, уже, давно уже маразматически на пенсии находится. Никакой Бортников в ФСБ не управляет. И управляет Сергей Королев. Он, вот этот Сергей Королев, дорогие друзья, управляет. Я вам сейчас скажу самую интересную новость вообще. Он управляет самим Патрушевым. Да, да вы еще. Да, а Патрушев подчиняется этому Сергею Королеву, у которого компромат есть на всех. И только нету компромата на самого Сергея Королева. Ну, Поэтому он все это держит в своих руках, и он всем распоряжается. И есть тайная доктрина, что он должен стать президентом Российской Федерации. Поэтому никакие там, а, а, а все эти ложные истории, там, это, сын Патрушева Дмитрий должен стать, это операция прикрытия. Mm, потому что, кажется, когда придет сын Патрушева, то будущее еще жестко, чем при... с двойником Путина. Вы должны понимать, что ФСБ это всегда вот эта контора, черная контора, это всегда вот эти манипуляторы, они манипулируют информацией, да, дорогие друзья. Поэтому у них есть люди, которые распространяют дезинформацию, что Дмитрий Патрушев должен стать президентом, это операция прикрытия. А на самом деле именно Тафи фигура, о которой они вообще молчат ничего не говорят, не высвечивают. И даже нету фото у этого Сергея Королева в интернете. Вот именно вот эта кандидатура самая главная. Она самая важная. И они хотят, чтобы он стал президентом ровно после окончания, по их словам, спецоперации в Украине. Чтобы не, не запятнать себя. Mm. Mm. Поэтому главный там вот рассматривается силовых структур на роль президента в ближайшее время Сергей Королев. Но есть еще у них мэр Москвы Собянин с королевским градусом. И вот против военных может пойти фронта во главе с мэром Собяниным, а у него денег достаточно, чтобы свергнуть власть, ФСБ. Вообще в России все нормализуется только тогда, когда уйдут все эти опричники, все эти значит, ФСБ, Королевы, да, ну и, конечно, Кадыровы. Да. Ну, я прогнозирую смерть Рамзана Кадырова, я уже давно говорил о том, что он подохнет, подыхает, что у него даже появился двойник, который вместо него уже начал говорить, без слова «дон». Старый и добрый Кадыров всем известен, все интервью дает, давался словом «дон». А этот что-то... Ну, это же его основное слово в его словниковом запасе. Ну, нужно. Чему не враховал двойник это слово? Чему никто не подсказал? И почему двойник Путина так редко ногами передвигает? Настоящий Путін прямо активно це діло, дорогі друзі. Тоб, а что-то так, это как то є слінцой, так подкашливает еле-еле как-то. Влад, є таке питання до вас на рахунок Шойгу, тому що зараз починають вже арештували там його праву руку, його. Ну, людей, які під ним, скажем так, але зараз ще ходять чутки, що дуже скоро арештують і його теж за розкрадання майна. Як ви вважаєте? Друзі, Я вам зараз скажу одне. Шойгу укріпив тільки свої позиції, своє положення. Він просто весь негатив, за друзі, збросив на свого на на зама, да, котрого зараз посадили в тюрм тюрягу. Да. И который там все, он был, и он укрепил тем самым свои позиции. Вот они не вот, вы можете себе представить, да, Чингучбек, находящийся вообще там родом из, значит, из, из Тувы, которая, дорогие друзья, минуточку до 1946 -го года не входила в Советский Союз даже. То есть его папа родился даже не в Советском Союзе. И вот он, и он подчинил всю власть себе. Да, вот. Поэтому э, вечно он выкручивается. Это, это прекрасная возможность вот, э, находить всегда какие-то компромиссы, уже почти находиться на грани поражения. Увольнение ты опять всплываешь, потому что, дорогие друзья, э, бук, ну, это, на букву «Г» оно всегда всплывает. Ну да. <реш> <реш> ну так, але... то вы не видите его что так? Нет, наоборот, укрепление позиций, и Шойгу, не случайно сейчас его везде начали показывать, что вот все так, а Украина, а значит, опять плохая страна, опять они там против нас что-то там делают. И наоборот, рекламную кампанию началась очередная про Шойгу, он на всех каналах, везде интервью. Поэтому, дорогие друзья, это верный признак астрологической комбинации, в его планетах у него очень сейчас сильно возрос авторитет и Юпитер. Да. А вот а, насчет а, этого Герасимова, а, собутыльника, да, хотел сказать, это что? понимаете, дорогие друзья, он уже окончательно и бесповоротно отстранен от фронта, он уже там находится и пьет водку с Нового года на своей какой-то загородной даче. Но он но этого не будут проговаривать и не будут говорить, пока не закончится по их версии специальная военная операция, потому что они не признают поражение. Поэтому Герасимов слит окончательно и бесповоротно. Влада, и еще ще останнє питання на сьогодні. Попереду у нас свято, ну, хтось зараз в православии, кто хтось шукає собі інші религии, але Україна святкуватиме в Великодень. Де будуть збиратися люди якби масово там в храмах, на якихось площах? Чи є небезпека для України в цей період великодніх свят? Ну к сожалению, ретроградус Меркурія буде продовжуватися в цей час. Ну, саме для України я в меншій степені вот на регіоні какие-то вот такі складні ситуації. Я вижу все, що можу і може теракт устроити в Москве там. Или, скорее, даже в Санкт-Петербурге, потому что сейчас Москву будет сильно проверять. Вот Санкт-Петербург, вот такая большая опасность именно в этом городе. Вот, а, значит, по нашей стране я особо не вижу каких-то ну, проблем, вот. но все равно нужно опасаться, если есть возможность не участвовать, а, где давка, большое столпотворение людей, потому что Плутон — это масса людей, стадионы концерты, массовые мероприятия. То есть если вы идете в церковь, то там должно быть она не переполнена, понимаете, да, дорогие друзья. Или надо так. я понимаю, что на, на Пасху сложно подобрать такое время, чтобы там не было толпы, но все равно можно где-то под утро пойти в церковь, да, я ну, то есть выбирать где поменьше народу, чтобы вы не попадали ни в какую давку, не было каких-то... Столпотворення именно вот маса народов, связанная з Плутоном, маса людей. Вот всі с, с этой планетой зв'язана. вот именно там могут происходить теракти, де очень много народу. Влада, я дуже надіюся, що наші глядачі прислухаються до вас, адже я ще раз нагадаю, що Влад Рос не помиляється у своїх прогнозах. А хто хоче поспілкуватися з Владом Росом особисто, контакти Влада Роса будуть в описі цього відео. Владе, надзвичайно вдячні вам, що знаходите час виходите з нами на зв'язок і ділитесь своїми прогнозами. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.